Еще один день мы у себя в городском парке. На удивление, что здесь вообще народу нету. Не то, что практически нет, вообще нету. Я не вижу никого. Один бегун тут бежал, и то неизвестно, бегун или, может, от кого-то бежал. Вот. Теперь мне по-любому надо всегда ходить в парк, хотя больше всего не любишь этого. На это же нужно время тратить. А теперь, хочешь не хочешь, нужен свежий воздух постоянно. И чтобы легкие больше там насыщались кислородом. У меня даже есть такая штука, короче. Как она называется? Писюн вставляешь, короче, и меряешь. Ну, на видео мы это не будем показывать, потому что вырежут, поэтому я вставлю палец. Ага. Сейчас померим. Сразу в онлайн режиме, ну, включается. Еще прикинь, покажет. Вот. Показывает кислород в крови. Он мерит или нет? 92. Фигово. Это типа херово. На 92 это как у курильщика, который курит 10 лет. Так. Получше вставить надо. Ну какой-то странный этот прибор. 92. Был 94. Такое. Да, было сегодня 94. Поэтому ходим, бродим. Реально, кстати, красивый парк. Всем советую, кто будет у нас в городе. Раньше здесь реально было стрёмно ходить. Ну, потому что ни света, ни этих кафешек, да и ни людей тут особо не было раньше. Буквально даже можно взять года 3-4 назад. Я думаю, вечером мало кто тут прогуливался. 93. Можно жить бы. Ну, чтобы вы понимали, у нормального человека я не особо шарю, хотя у меня все в семье врачи. Я единственный, кто не врач. Но суть в том, что хорошо это 100, да? Ну, от 95 до 100. Ну, короче, нужно стремиться к 100. В общем, как-то так. Пока такой контент, да? А? Пока такой контент. Ну, начало видео такое, короче. Глинтвейн, все дела. Давай, там, следующим кадром что у нас будет. Тут такая гриль-площадка. 13 тысяч вот эту штуку стоит снять. Купол. Охренеть просто. Не знаю, кому-то нравится. Я бы, не знаю, я бы не взял. Но это опять же на вкус и цвет. Это дофига здесь куполов для гриля. Вообще никого, просто охренеть. Давай заорем. Люди! Сейчас кто-то напишет в комментах. Да хуй, конечно, ты вышел в 5 утра. Откуда здесь люди, блин? Конечно, блин. Мне же делать нехер, блин. В 5 утра снимать для вас контент. Но они такие притонированные. И трек Басты. Под сердцем, как там поет? Под гнетом свинцового купола. Но здесь не свинцовый, слава богу. Обычный. По мне так какой-то цыганский движ. Все, стулья такие какие-то. Хрустальные типа. Пластмассовые. Да, пиздец. Ну, не знаю. Наверное, прикольно. Надо просто пару раз Ну, хотя да, вид, да, прикольный. Ты в лесу, здесь спокойно, да. Небо все время здесь у нас желтого цвета, такого оттенка. Кто знает из местных, тот поймет. Даже когда на самолете летишь, это пятно видно. Даже когда из Москвы едешь, по-моему, да. Или где-то там, даже уже видно. По Горьковке едешь, видно. Сейчас тут скажешь, нахуй ты снимаешь, где тачки-то, блин. Ща будут, подождите. Самый Халк забираю у Мишани. У Мишани уже забираю 3-ю машину. Капец, я в ахуе. Сейчас заберем пластик, доски.
По-братски, по-братски, не поворачивай. Пиздец. Охуеть. Тормоза вроде есть, но руль бьет. Это уже диски. Блин, нормально он шлепает. При условии, что на улице -3, у меня липучка китайская, ну новая. Бля. Реклама не нужна нам. Блин, кайфово. Нормально он думает, шлепает. Неплохо. При условии, что он цокает. С рынка Кайен. Страшный сон любого владельца. Я его купил. Я не во сне, а в реальности. Ага. Кстати, очень удобно. Здесь отверстие есть. Слышно, как цокает. А если вкратце, этот мотор уже проехал 30 тысяч вот так. Он уже гильзованный, пробег 240. Я обязательно проверю, гильзован он или нет. Вот. Меня чуть ли не побили за этот Кайен. Говорит, давай поменяемся. В итоге я поменялся, естественно, с доплатой на Ягуар. Полный привод, тот самый. Естественно, поменялся выгодно для себя. Так что ждите теперь у меня в продаже. Но с ним ничего не надо делать, он прям подготовленный. Перевыложить, как говорится, на светлом салоне. Это уже потом увидите. Бля, я так хотел на нем покататься. Колпачки заказал. Вот он цвет, кстати. Реально охеренный. Но это ебанутая машина на самом деле. Вкратце, конечно, это не немецкая машина, немножко что-то другое, но и не тот же Мондео, опять же. Это все-таки больше ощущение все равно английской тачки, премиальной. Как бы это смешно не звучало, как они там хотели D-класс. У них это получилось. Они сделали прикольную, необычную машину. То есть не такую, как все. Блядь, нигде не разогнаться. О! Блядь, нормально. Тормоза есть. Беги, конечно, ёпта, быстрее. Ягуар едет. Едет весьма приятно. Блин, опять же, видео не передаст. Но по ощущениям, это не C-шка, это не 46-я BMW, это отдельный вид, отдельный вид транспортного средства. Но она по-своему едет. Она едет. Но знаете как? Когда в бэху садишься, ты хочешь сразу исполнять, хасанить. Здесь такого нет. Да, она едет, ты можешь ускориться, но это тачка по большей части для вальяжной лезды, блядь. Это как вот Рейнджак у меня спорт. У него 400 сил. Ну и чё? Ты как раз нажимаешь, он такой, ну, поехали, да. Ну нет такого, блядь, поехали, ну. Нету прям вспышки вот этой. Эмоции дает, да, базара нет. Но вспышки, ну не та вспышка, короче. Но при этом тебя все равно это по-своему впирает. Если ты сам по себе такой более-менее спокойный человек, то эта тачка больше как раз для спокойного. То есть умеренного такого. Ну, либо психа, но который за счет тачки, за счет ее вот этой вальяжности, спокойной езды, сам по себе становится таким же. Такое тоже бывает. Но ощущение приятное. С этим не сравнится. Не знаю, с чем ее сравнить. Беспонтово сравнить ее с какой-то другой машиной. Это просто оригинальный вариант. Если ты хочешь не то чтобы выделиться, а просто не быть как все. При этом, что у тебя есть все ништяки.
климаты, подогревы попки, подогрев лобаша, музыка, круиз, по-моему, есть, да? Громкая связь. Угу. Да, и круиз есть. Я не удивлюсь, если он работает. Единственное, что вот мне не понравилось в этой тачке, то, что у нее клиренс низкий сам по себе. Ну, зимой, конечно, соу-соу. Хотя, если цешку и тройку BMW взять тех годов, они тоже невысокие. Не сказать, что прям ужас какая низкая, но тем не менее нужно набивать руку. Дальше. Что мне не понравилось еще в ней, это короткая рейка. То есть вот ты поворачиваешь куда-то в крутой поворот, ну я имею в виду во дворе где-то, да, где узкие пространства. У нее очень, как сказать, угол, радиус, он реально короткий. Я, конечно, сравниваю этот радиус с Панамой, там-то спортивная рейка, но тем не менее для меня это было удивлением. Но опять же можно привыкнуть, все это фигня. Если ее сравнивать с Жигулями, ну я имею в виду с Приорой, ну это вообще беспонтовая тема. Все-таки эта тачка премиум. Если в принципе вот вы готовы в среднем вкидывать в такую тачку там условно 1020-30, ну вот прям по-хорошему, блядь, ебать тут ямы. Пиздец. Чем 20-30, но я так в среднем говорю. Не обязательно в каждый месяц в нее вкладывать 20-ку. Но тем не менее, если за ней следить и чтобы она приносила удовольствие, нужна вот такая вот сумма. По расходу бенза она жрет так же, как и тот же самый Мондео. В районе 12 литров. Можно лить даже 92-й. Но я бы не стал. Приятно, что она безопасная. У нее дохера вот этого лакшери. Приборка, конечно, на любителя. Но это ей можно простить. Потому что в целом... А вот условно, за 800 тысяч рублей в нынешних реалиях, что можно взять? Она не сгнившая, да, у нее есть окрасы, без шпакли. Она технически, в принципе, в хорошем состоянии. Она в таком собранном состоянии, то есть даже стекла, пусть здесь оно треснутое, но они все оригинальные в круг. Один минус то, что здесь мотор не от нее. Ну, в плане того, что должен стоять 2.5, стоит 3. Ну, эту проблему решить можно за 10-15 тысяч. Все, ерунда. Зато и налог чуть меньше. В общем, вот так вот. Постарался рассказать, как смог. Уж не обессудьте. Тачка приятная. Буду ей заниматься. Вот эти все мелочи устраню. По кузову туманки, стекла фар. Левое крыло по зазорам выставлю. Что Тёма, конечно, красавчик. Поставил, на отвали. В принципе, все. Может быть, масло поменяю. Посмотрю, какое оно тут грязное или нет. Если грязное, поменяю. В принципе, все. Ну, салон почищу, как всегда. Полировка здесь уже сделана. Тонировку вы сказали, не снимай в Телеграме. Я думал ее снять, чтобы было видно, какой тут приятный салон. И вот эту вот фигню фиолетовую снять очень тоже неприятно. Но вы сказали, не надо. Поэтому не будем этого делать. До Ягуара я добрался, наконец-то помыл. Сегодня отфоткаю, ну и выложу. Что вкратце, в принципе, особо я с ним ничего не делал, только туманки поменял. Полировка, химчистка, ну и так, по мелочи. Подшипник ступицы, левое крыло поменено, потому что было мятое. В принципе, все. 3 литра, полный привод. Турик наш, рейнджик сразу между делом. Окрасы у него есть, но по салону, как вы видите сами, он реально приятный. С музыкой, с обогревом лобача, климатом. Лобач, правда, стрещ, но оригинальный. Поменять стоит что-то в районе 7 тысяч, но если с обогревом чуть дороже. Лючок
С лючком надо что-то сделать. Не закрывается до конца. Ну, в общем, как-то так. Спонтанный обмен на Кайен. Что можно сейчас за 800 тысяч рублей взять? Не гнилой, не косой, приятный автомобиль, который едет, который не застревает. Вот здесь спокойно ставлю, даже копать не надо. Что, на выкуп? На нашем Каенчике. Ягуар еще я не выставлял, но попозже выставлю. В принципе, я там туманки поменял, стекла фар не стал менять, хотя я купил. Они, в принципе, и так целые. Я бы, на самом деле, поставил LED-модули. Короче, сегодня я лежу под капельницами. Блин, ну как не взорваться? Ну, движение, жизнь. Тем более, ну, даже на те же капельницы, на врачей и так далее. На самом деле, немного и немало монеты уходит. Уже 1200 я на лечение выложил. Просто, да, вот банально. Все из-за собственного похуизма. Я перенес, можно сказать, и ковид, и пневмонию, то есть бактериальную, антивирусную темку. У меня был кашель, там температура под 40. Но я как-то это перенес, перемешку с вискарем в свое время, и подзабил. А кашель-то все-таки он у меня присутствовал, а потом я вообще начал задыхаться. В данном случае у меня и происходит. Я просто, вот, чтобы понимали, сейчас могу разговаривать, пока согрелся. А так вот выскочил, меня пацаны довезли на Каене, на том самом. И я с собственником просто не могу общаться, пока вот не продышусь. Хотя я просто из тачки вышел, выпал, и я уже задыхаюсь. Вот этот момент, а это называется фиброз. То есть клетки, которые там остались, как спайка, короче. Короче, организм их не воспринимает как за зло. И вот эти спайки, это нужно со временем делать гимнастики и так далее, и так далее. Короче, некоторые люди восстанавливают легкие 2 года, кто-то всю жизнь ходит. Ну, я постараюсь, конечно, восстановиться. Короче, не забивайте на свое здоровье, не забивайте болт, иначе потом просто может это настолько жестко сказаться. Это еще вот я вспоминаю, когда я работал на дядю, если бы я вот выбыл, как сейчас, я уже на 2-й месяц, можно сказать, выбыл из колеи, то меня давно нахер уволили. И нахер никому не нужен был. Вот, и даже сейчас, как бы понимаешь, что же вроде бы не работаешь, но ты все равно же несешь ответственность за то, что тебе нужно что-то кушать завтра семье там и так далее. И ты понимаешь, что движение, оно по-любому нужно. Ну что ты делаешь, блядь? Блядь, вот я отвечаю, я вот сколько начинаю на видосы снимать, вот без камеры еду, все, огонь. Камеру включаю, суета начинается. Вот. Так что я думаю, вы меня поняли. Да, каждый зарабатывает по-своему, но в данном случае я считаю, что я зарабатываю по-честному, справедливо. А что несправедливо? Турек 3.6, 6-й год, 2 владельца с родным пробегом. Ну, подушечка горит, там где-то, может, контакт, потому что подушки на месте. Хорошей комплектации, вообще живым состоянием. Единственное, что меня парит, если вы слышите сейчас, как будто гудит резина, но она новая, прям новая, шипованная. Но у меня ощущение, что это подшипник ступицы. Но это ерунда. Сделать нужно ТОшку. Из плюсов задиров здесь нет. Блок чугунный, выносливый. Главное за ним проследить. И, соответственно, цепи здесь в допуске. Бошки не гуляют. Ну, цепи якобы меняли на 150, но это со слов. Опять же, бумажульки там есть, может быть, кстати, и найду. Даже если не меняли, если они в допуске, значит, проедет до 300-400 без проблем. Все это херня. Если это ее пробег, а он очень похож, то цены ему нет. Где сейчас можно взять Турек с 2 хозами? Черные. Кстати, он на 4 линзах идет, у него фары. В фарах 4 линзы. Он на весах
таком спорном обвесе, но я что-нибудь с этим придумаю. Но этот обвес, я знаю, в свое время стоил немаленьких денег. Единственное, что нет, это люка. А в остальном все. Днем давайте уже покажу, потому что темно, непонятно, какое состояние салона. Плюс почистить нужно, полирнуть, как всегда. Нужно двигаться. Я вот понимаю, что я его купил сейчас, а заниматься некому. Ну, есть кому, но нужно же платить людям. А, блин, извините меня, отполировать и отхимчистить я сам могу нормально, качественно, ничем не хуже. Но на это нужно прям упорство, силы. Просто мне реально, ну, как бы странно не звучало, тяжко заниматься сейчас физическим трудом. Но это необходимо. Поэтому через силу надо по-любому это делать. Иначе никак. Поэтому еще раз, ребят, не забывайте и не забивайте на здоровье свое и своих близких. Потому что, хотя тут, как бы говорится, не угадаешь никогда, но тем не менее, ребят, я думаю, вы меня поняли. Ладно, что у нас там в следующем кадре, до хера болтаю. Пока могу болтать, в смысле, я развиваю речь, короче, вместе с вами. Потому что до этого я не мог сказать 2 слова, и я начинал кашлять. Сейчас, как видите, я вроде бы как уже бодрячком в плане разговоров. Успех. Кайфовый. На пневме. И, кстати, вот по поводу пневмы. Блин. По мне так, если у тачки была комплектуха с пневмой, будь то там Таурек или Каен, или 220 к тому же. Ну, ребят, ну пневма это всегда вещь. И если за ней, в принципе, следить, никаких проблем она особо не доставляет. Тем более сейчас много форумов, много всяких ответов. Тем более есть в Телеграме до хера групп про Тауреги, тоже максимально охеренная группа, не устану про нее повторять всегда. Люди помогают прям молниеносно. И не нужно бояться пневмы, это реально прикольный кайф. Хоть ты вот 100 едешь, хоть 200 он спокойно поедет. И он это делает плавно, аккуратно, мягко. Вот, блядь, вот этот гул мне не прикалывает. Сука, ну это подшипник стопудово. Вот это прям, ну не должно быть, он должен тихо ехать. Спокойно, свободно. Ну вот так тяга есть. А хорошо тянет. 300 сил, можно сказать, почти. На секундочку. Че, прикольный турик, он на обвесах. Единственное, вот эта хромная кладка не помешала бы здесь. Это, я как понял, тюнинг. Бампер. Ну, типа, аэрообвес здесь стоит. Прикольный. Хром ручки, все дела. Зеркала. Хром. На самом деле здесь прикольно это смотрится. Вот, и я оставляю тачку. Сегодня уезжаю на день рождения. Заодно воздухом подышу. У девушки сегодня юбилей. Вот, и короче, видите, вот здесь пленка отошла. Вот здесь пленка отошла. Ну, короче, надо его перетонировать. Снять старую пленку. Нормально заклеить американкой. В общем, оставляю. Потом помою. Посмотрю, какие еще косяки здесь есть. Приехали отмечать днюху. Мне так вообще сейчас свежий воздух вообще больше всего нужен. Уже раз в 3 мы сюда приезжаем. Очень приятное, тихое, спокойное место. Теплое, самое главное. Хотя сейчас на улице минус 18. Сейчас будем стейки жарить. Вокруг ни единой души. Тупо лес.